В общем, шляпа редкостная. Диван Лидер 12. Отзывы о нем спустя 2 года. Было видео у меня, обзор по этому дивану. Ссылку на обзор оставлю под видео. И вот сейчас прошло 2 года. Хочу рассказать, как чувствует себя этот диван. Ну, в принципе, по состоянию все нормально. Ничто не сломалось, не развалилось, не ободралось. Хотя спим на нем каждый день. Есть одна проблема. Очень великая проблема. Он скрипит. Просто адски скрипит. Это нереально. Если ночью начинаешь ворочаться, я не знаю, это просто кошмар какой-то. Да, выбирали диван. Думали, что купим хороший диван. Нормальный, дорогой взяли. С металлическим корпусом, пружинами. А он весь скрипит. Не знаем, что даже делать теперь с диваном. Так жалко. Сил нету. Ничего не сделаешь уже. Все. Всех будет. Наверное, соседи слышат дурдом. Ребенок спит в комнате. И то это слышно. Невыносимо. Спать не дает. Только лежать, если... И не шевелиться на таком диване. И что это скрипит, понять не могу. Сейчас попробую найти источник скрипа и разобраться с ним. Вот по этой фигне походи, а я буду там искать, где скрипит. Так, давай, двигайся. Не могу вот понять, откуда он идет, этот скрип. Хрен знает. Диван на даче стоит, я не знаю, сколько ему лет, 80, наверное. Нигде не скрипнет, ни разу. А эта шляпа современная. Навесенный, что это? Ну это, блин, не знаю, вообще не втыкаю, я вообще не пойму, откуда этот скрип. Короче, перелазил все протянул, все пересмотрел, скрип не пропадает. Вот эти вот болты все, гайки вернее, крутятся вместе с болтом. Болт не подержать, ничего, он там спрятан под обшивкой. В общем, шляпа редкостная. Скрипят, короче, пружины металлические, которые внутри находятся, внутри дивана. Это все, это кирдык. С ними ничего уже не сделать. Но скрип невыносимый. Это просто жесть какая-то. Весь диван вот такой, весь, все. Все облазили. Ну да, ну там внутри уже пружины. Внутри все это, как ее, железки, все нормально. А вот в середине, вот где-то вот тут в подушках, все скрипит. Ну это да, диван это внутри. Прямо кошмар. Мы все расстроились. Такой диван хороший купили. Думали, вроде цена такая, недешевая. Думали надолго, а диван весь скрипит стал. В общем, нравилось все. Первый год. Все прекрасно было, все отлично. А теперь все. Разочаровались. Вот и все отзывы. Думайте сами. Решать вам, но полностью разочарован и никому не рекомендую. Пишите комментарии, ставьте лайки, дизлайки. Спасибо за просмотр. Живите долго и счастливо.